Добрый день, меня зовут Пак Николай Юрьевич, и вот 9 лет уже занимаюсь робототехникой, являюсь создателем федеральной сети секции робототехники Лига роботов в 48 городах, в 7 странах, и обучаем 30 тысяч учеников. Но это сейчас не важно, важно только то, что в 2011 году я поехал в Японию, в Канзао Институт Технологий, где есть институт, в котором 5 этажей прототипирования, все виды водяной резки, лазерной, фрезерной, все виды 3D принтеров от пекарни до АБС пластика и прочее, и 5 этажей прототипирования, где студенты строят экзоскелеты, роботов, дроны, играющие в пинг-понг и прочее. И по истечению 5-6 лет поступают автоматически на работу, сами выбирают себе работу, где работать по контракту, в Samsung, в Honda, в такого рода компании технологизированные. Это все прототип Massachusetts Institute of Technology, точно такая же, так сказать, компания, которая уже финансирует большие компании в виде IBM, Sun, Parallels, Sun Microsystems и Microsoft и прочее, которые себе фактически выкачивают кадры, которые готовятся на практикоориентированный технологизированный университете, где нету, так сказать, возможности обмануть своего заказчика, где ты 5 лет, как у нас шутят, квалификация инженера пропорциональна испорченному оборудованию, 5 лет портишь оборудование, сложное, фрезерное, лазерное, и потом из тебя получается невероятно сильный кадр, который нужен везде, не обязательно в робототехнике и не обязательно в той части отрасли. То же самое примерно мы хотим устроить у нас в России. На самом деле это у них, они украли немножко нашу старую, хорошую, добрую советскую систему гарантированного образования, когда ты с молоду мог раз пойти на, значит, и в итоге работать уже на предприятии том, который тебя заказывает изначально. То есть изначально заказчик — это производство или большие компании, которые хотят себе, поверьте, хотят себе грамотные кадры, но как их обучить и как их не потерять в этом смысле? Мы хотим сделать хэштег НЛО, то есть наука, любознательность и образование, только по версии формата MIT, но только немножко шире. Начать мы хотим со школьного возраста, в школьном формате. Ребятишки занимаются с 5 до 18 робототехникой, в основном техническим наукопознанием, потому что робототехника минимум 7 дисциплин, физика, математика, электроника, программирование и прочее. И при этом любознательно еще и ходят в музеи, в вау-музеи огромные, значит, которые тоже мы вместе с нашими партнерами хотим сделать не только в Новосибирске, а вообще, в принципе, по России. В первом звене ребятишки, как подобно в КЮТе, в клубе юных техников, занимаются этой робототехникой, переходят во второе звено, становится как раз, здесь начинается вот эта KIT, MIT история, когда есть фрезеры, лазеры, и когда есть прототипы подводных, наземных, любых роботов, которые просто интересны студентам, они их делают, реализуют в процессе создания таких прототипов, которые никому не нужны, для бизнеса не нужны, это просто тренажеры для их знаний, для их головы. 4-5 лет. Очень дорогие тренажеры. Иногда $100 тысяч стоит там один тренажер, например, экзоскелет. Но при этом это оплачивает все работодатели, которые заинтересованы в этом. Вот. И создавая вот это все, дальше они через 4-5 года автоматически попадают в те компании, которые их оплачивают. То есть в Сбербанк ли, в Сбертех ли, в наши любые, в Ростех ли, в Росатом и прочее. Если у нас есть заинтересовано облако, так сказать, высокотехнологизированных компаний, которым нужны, и не обязательно даже высокотехнологизированных, которым нужны люди, которые новый конвейер построить, новую систему обуздать, так сказать, но просто у которых котелок варит настолько, что они могут быть и директорами, и заместителями директоров в конечном итоге. Но главное, у которых руки с того места растут и голова в правильном направлении мысли, которые прошли через эту спецназ школу, вот, всю школу вот этого хэштега НЛО. Поэтому мы хотим вот это создать. Для этой системы нужны как раз облако заказчиков, поэтому это воззвание вот к нашим соль имущим, так сказать, назовем это, как раз к организациям, с одной стороны, там вроде топовых организаций Сбертехи, Тинькова и прочее, Ростехи, Росатомы. Это к вам воззвание, что давайте создадим такую систему кадровую, инженерно-кадровую скороварку для вас же. Вы, наверное, не умнее все-таки тех, кто в MIT, IBM, которые в десятки раз вас сильнее во всех отношениях, но которые создали себе вот такую технологизированную историю в виде MIT, которая им выкачивает, из которых самые сильные кадры. Опять же, практикоориентированным путем через робототехнику или через технологизированную
историю. Вот эта вся система, мы уже в Лиге роботов практически ее создали, вот эту систему кютов, но на нее нужно на финализацию огромные ресурсы, каждого из вас даже не хватит ее, потому что это там сотни миллиардов долларов. Но в целом начать ее или создать некую ассоциацию, вот мое воззвание именно к вам, как в принципе заразить этой идеей. Хотим мы все-таки создать некую такую систему ВО, которая бы обучала себе 3 миллиона школьников, потом там 30 тысяч студентов, и потом в конечном итоге ежегодно выпуливала бы из себя там 10 тысяч квалифицированных, сверхквалифицированных кадров для вас же. Или не хотите?